Cześć, z tej strony Konrad i Xtreme Hardware. Dzisiejszy materiał poświęcony jest zagadnieniu SLI-CFR, czyli renderowania metodą szachownicy, na przykładzie Metro Exodus w Direct 12 z ray tracingiem i generalnie ze wszystkimi innymi ustawieniami na maxa, ray tracing na ultra również, DLSS off, gdyż akurat DLSS nie działa w multi-GPU tą metodą akurat w Metro Exodus. No i generalnie na przykładzie Duetu 2080 Ti. Najpierw kilka informacji, zanim przejdziemy do gameplayu i zanim przejdziemy do tego, jak to w ogóle odpalić. Jak możecie przeczytać na łamach portalu IT Hardware, zresztą pod materiałem będzie link do tego artykułu. Artykuł ukazał się 25 listopada 2019 roku. Nvidia po cichu wprowadza wsparcie dla checkerboard rendering w trybie SLI. No i na ten moment można skorzystać akurat tutaj na przykładzie Metro Exodus tylko i wyłącznie z dobrodziejstw multi-GPU z ray tracingiem, albo w ogóle w Direct 12 nawet bez ray tracingu. Można skorzystać tylko i wyłącznie na Turingach, czyli na wszystkich Turingach, które wspierają akurat NVLink. Na Pascalach nie odpalicie tego, na Maxwellach również nie odpalicie, no tutaj chodzi o przepustowości NVLink, natomiast w innych grach, jak sobie poczytacie w internecie, poszukacie nieco informacji na ten temat, to zobaczycie, że i na Pascalach, i na Maxwellach też można się tym patentem pobawić. Natomiast tutaj dlaczego akurat na przykładzie portalu IT Hardware? To jest jeden z portali, który ja cenię. Lubię, szczerze przyznam, czytać recenzje Tomcuga. Facet zna się na rzeczy, potrafi zajmować się zarówno platformami mainstreamowymi, jak i HEDT, robiąc tak naprawdę dobrej wartości merytorycznej recenzje, także ja szanuję osoby, które wiedzą, co robią, także pozdrowienia dla Ciebie, Tomaszu, rób swoje, bo robisz to dobrze. Natomiast wracając teraz do tematu, jeśli chodzi o samo SLI w Metro Exodus. W opisie macie link do tego artykułu, także serdecznie zachęcam się z nim zapoznać, no ale tutaj w skrócie możecie zobaczyć, jak działa SLI CFR versus standardowy AFR, przykładowo w Crysisie trójce versus jedna karta, akurat tutaj na platformie mainstreamowej, gdzie Crysis jest jedną z tych gier, która z HEDT i dodatkowych przepustowości za sprawą linii PCI Express po prostu korzysta. W innych tytułach również możecie zobaczyć, jak sprawa wygląda. Natomiast teraz wracamy do samego Metro Exodus. Czego potrzebujemy, żeby w ogóle z tego skorzystać? Panel sterowania NVIDIA i SLI włączone. Dwa Turingi, czy to Titan RTX, czy Ti-ki, czy 2080 Super, czy 2080, bądź też 2070 Super, które multi-GPU również za sprawą interfejsu NVLink obsługują. Potrzebujecie NVInspektora, NVIDIA Inspector, najlepiej w wersji 2.3.0.11. No i co? I wpisujemy Metro Exodus. Zmieniacie kilka wartości. Generalnie tutaj przy SLI Compatibility Bits wjeżdżamy, moment, nie to, tylko dla Directa 10 i Directa 11 zjeżdżamy, szukając Crysisa trójeczki, Crysis 3 SFR test mamy tutaj. Przy Compatibility Bits dla Directa 12 wpisujemy dwójeczkę, klikamy Apply, bo NVIDIA Inspector lubi się czasami nie słuchać. Jeśli chodzi o kolejną opcję, ją zostawiamy w świętym spokoju, zjeżdżamy nieco niżej, dochodzimy tutaj do zakładki SLI i zmieniamy sobie. Czy dacie na Enable, czy dacie na Classic SFR, SLI, CFR Mode? Ja sprawdzałem, nie ma żadnych różnic, ale ja sobie daję na Enable. Rendering Mode tutaj zmieniamy na SFR. SLI indikator zostawiamy w świętym spokoju, NVLink, SLI Mode, jest to dodana opcja generalnie dla Turingów, no i tutaj mamy parę fajnych profili, też w ogóle ciekawie, bo Quantum Breaka dodali, jeszcze nie sprawdzałem, czy działa, w ogóle za sprawą kontrola wkręciłem się w chęć pogrania w Quantum Breaka, że tam SLI działa, także tak, tutaj reszty nie musicie absolutnie zmieniać, będzie to śmigać, dajecie Apply i wpierniczamy się już bezpośrednio do gry. Odpalamy grę i no, możemy cieszyć się skalowaniem. Jak wygląda skalowanie? Na ten moment szału nie ma, jest to tylko około 60% zysku z drugiej karty, także ja akurat będąc przyzwyczajony do zysków rzędu 85, 90 czy też 95%, no za bardzo zadowolony nie jestem, natomiast co to daje akurat?
Daje to mianowicie taką korzyść, że możemy sobie spokojnie, komfortowo ogrywać Metro Exodus bez DLSS w natywnej rozdzielczości i mamy mniej więcej plus minus tam parę klatek FPS-y rzędu takie, jakie mielibyśmy w wypadku użycia DLSS, bo około właśnie 60% zwiększa wydajność w Metro Exodus nam DLSS, który na początku w tym tytule był maślany, że tak to określę, maślił strasznie temat, natomiast już do tej pory został dopracowany do tego poziomu, że szczególnie w momencie, kiedy używamy jeszcze filtru ostrości, DLSS w Metro daje radę i wygląda naprawdę całkiem spoko. Natomiast absolutnie majstersztykami, jeśli chodzi o DLSS, są gry takie jak Control, Deliver Us on the Moon, jeden i drugi tytuł serdecznie polecam. Deliver Us on the Moon nie jest długim tytułem, ale naprawdę wkręca. Bardzo fajna produkcja, nieduża, też niezbyt, można powiedzieć, głośno jest o niej, natomiast ja serdecznie polecam tą produkcję, jak i również DLSS działa fantastycznie wręcz w Wolfie Youngblood. Czekałem na ogranie tej gry, jak pojawił się Ray Tracing, do momentu, kiedy Ray Tracing się pojawi, przeszedłem, bawiąc się niemiłosiernie, zacnie, szlachtując niegodziwców wszelkiego rodzaju, używając różnych z alternatywnej rzeczywistości poniekąd broni. Także taki fajny, można powiedzieć, tytuł, żeby się zrelaksować, jeśli ktoś akurat chce zrobić sobie rzeźnię. Także fajna zabawa przed Doomem. Czasami lubię też takie gry pograć, chociaż ogólnie wolę znacznie bardziej ambitne produkcje, no ale wszystkiego trzeba czasem spróbować. W każdym razie, zapraszam Was teraz do gameplayu. Zobaczcie, jak radzą sobie dwa RTX-y 2080 Ti. Początkowa faza gry, jeżeli chodzi o Metro Exodus, miałem w planach zrobienie czegoś takiego, że będę tutaj zbierać, że tak powiem, budulec na materiał, przechodząc całą grę, ale nie mam na to czasu, dlatego że mamy parę konkretnych konfigów do zrobienia i generalnie dopiero się obrobimy z tymi konfigami, też będę Guntreatora przerabiał. Wjeżdża akurat Encore na miejsce Rampage'a Extreme 6, także muszę nieco LC przerobić, mostek NVLink z 4-slotowego zamieniam na 3-slotowy i tak dalej, także no troszkę zabawy jest, ale mój komp leci dopiero do przeróbki na sam koniec. Natomiast też co chciałem Wam powiedzieć, spodziewajcie się w niedalekiej już przyszłości materiału, w którym zobaczycie, jak działa SLI w 40 grach. Czy nawet 42, coś koło 400 gier w każdym razie. Rozdzielczość 5160 na 2160 oraz 3440 na 1440p w paru tytułach z ray tracingiem. Single 2080 Ti versus 2x 2080 Ti oraz zobaczycie również gry nie takie, gdzie multi GPU działa albo działa cudownie, że tak to określę, ale gry, gdzie w ogóle nie działa, tak żeby też zobaczyć efekty tak zwanego negatywnego skalowania. Także myślę, że jest na co czekać, będzie bardzo ciekawy materiał, taką mam nadzieję, no na pewno specjalistyczny i taki, którego próżno szukać gdzie indziej, czyli można powiedzieć nasze danie główne, jeśli chodzi o Extreme Hardware. Także kwestia, aż obrobię się z paroma projektami, no i zasiadam do montażu tego materiału, a będzie to dla mnie świetna zabawa i relaks, bo generalnie planuję wkrótce przesiąść się prawdopodobnie na albo Kingpina, albo na Hoffa TI-kę, albo na Titana RTX, na single GPU, dlatego że chcę przejść parę tytułów, gdzie w żaden sposób multi GPU nie odpalę, żadną metodą, żadnym profilem. To są gry jak Division 2, wkręciłem się w tytuł, chcę go sobie ograć, planuję przejść Ghost Recon Breakpointa i generalnie New Game Plus w Assassin's Creed Odyssey, także trzy gry Ubisoftu i akurat tam w żaden sposób multi GPU nie poleci, a Titan RTX sobie dowalę. Prawdopodobnie raczej się ku Titanowi skłaniam, zanim Amper wjedzie. No wiadomo, czekać zawsze można, ale zajawka jest czymś, co czekania nie znosi. Także zanim Amper wjedzie, albo może Titan Amper niebawem wjedzie, to prawdopodobnie sobie pójdę właśnie w jedną kartę na czas jakiś, zanim znowu nie wrócę do multi GPU, bo po prostu chcę sobie zrobić przerwę. Od około 8 lat siedzę w konfigach multi GPU, także ciężko, można powiedzieć, na jedną kartę się przesiąść chwilowo, ale ja, załóżmy, z takiego Titana na wodzie te 10% dodatkowej wydajności względem TI-kę na wodzie będę w stanie wycisnąć. Zobaczymy, jak to pójdzie, a zawsze to tam parę klatek więcej, a najważniej to sensu w tym nie ma oczywiście,
żadnego, ale jakoś mnie tak naszło i stwierdziłem, a kurczę, sobie zwoduję, będzie fajnie. No ale jeśli będzie taki materiał, to znaczy inaczej, taki materiał na pewno będzie, jak to zrobię. Także tutaj Wam chciałem powiedzieć, czego też się możecie spodziewać, bo będzie porównanie Titana RTX na wodzie versus TI-ka na wodzie. Takiego materiału możecie się spodziewać. Zresztą tak czy inaczej, bo jeden konfig na Titanie RTX planujemy niebawem zbudować. A się wygadałem, ale okej. Dobra. Zapraszam Was teraz do gameplayu serdecznie. Gameplay długi. Natomiast już więcej nie ma tam gadania. Oglądajcie sobie, zobaczcie, jakie klatki to 60% skalowanie multi-GPU metodą szachownicy nam tutaj zapewnia. No i podzielcie się w komentarzach, czy udało Wam się również na, bo inaczej, jeśli macie karty Turing, to bezproblemowo Wam się uda to odpalić tutaj SLI ZFR. Podzielcie się wrażeniami, jak Wam gra, jak Wam Metro Exodus z Ray Tracingiem lata, na jakiej konfiguracji NVLink. No i miłej zabawy, jak i również miłego oglądania. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć! Но теперь завязывай с этими походами. Есть метро и точка. Больше никого. И метро нужно защищать, понял? Потому что если не мы, то кто? А, ты, я вижу, уже в норме. Собирайся помаленьку. Как будешь готов, обсудим ваш переезд в полис. Пойдем, надо поговорить. Я сейчас врача позову. А ты мне пообещай, что это было в последний раз, ладно? Ну, скоро увидимся. Артём, мы вас опять вытянули с того света, но люди отдают вам свою кровь, которой может не хватить раненым, а вы постоянно приносите ее сверху радиоактивной. Несправедливо как-то, не считаете? Скажу прямо. Я не гарантирую, что смогу вытянуть еще раз, понимаете? Молодцы все же спартанцы. Артема выручили. Да, молодцы. Здоровяки и такие. Честно говоря, уж и не помню, когда таких видел. Да уж. Только вот на поверхность слишком часто ходят. Рискуют. Ну, а что им остается? Служба такая. Служба службой, но если они так и дальше будут. А сколько, по-твоему, можно высидеть под землей? Да сколько угодно. Вон сколько лет. Ты бы уже обдавел. Да ну, ты же врач. Сколько больных детей только... О, какие люди! Артём, здоров как бык! Но ты, брат, князь, конечно, поднися. Дал! Тёмыч, как ты, дорогой! Вижу, жив, пардон, бродяга! Пардон, но сейчас пить. Устроим пир! Артёмыч, ещё пяток шрамов, и ты будешь неотразим в каждой луже! Как там в госпитале медсестрички? Ну ты, да конечно, же! Да хватит вам! Оставьте парня в покое! Брат. С возвращением, Артём! Ладно, всё, разошлись! Даю вам 2 часа на все про все. Ура! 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 Сейчас устроим! А у меня как раз с собой было. Ну вот, начинается. Только, плиз, не как в прошлый раз. Держись, Артём! Опять тишина? Лично я, Артём, слышу тут только одно, когда зиммитер щелкает. Да еще эти вон, красавцы, летают там, каркают. Родной, пойдем домой, а? Артём, думаешь, я бы не хотела жить где-нибудь на берегу океана или в лесу? Только толку от таких мечтаний, когда мир молчит. Молчит, Артём, потому что умер.
Загулялись мы. Пора фильтры менять. Давай быстрее. Нам лишние рентгены ни к чему. Ох, знает, что я с тобой пошла. А если узнает, что мы были в закрытой ганзой зоне... Ты тут все руины уже облазил. Видишь, как город разрушен. А у Москвы была самая мощная ПВО в стране. Если тут все в таком виде, представляешь, что в остальном мире творится? Демона шуганула, чтобы не расслаблялся. Может, все же вернешься в Орден? Переедем в полис, а? Отец квартиру обещает. Потому что, если не мы, то кто? Квартира. Со своей кухней. И душем. Так, давай по одному, чтобы не завалилось. Осторожней. Выдержала, и ладно. Самое худшее, пожалуй, позади. Черт! Слышал? Фонарь потуши. Слышали, видно, что мы с крыши спускаемся и затаились. Ну, мне и тварь. Давай, Кирилл, теперь вся оттуда знает, что мы хватало. Ничья. Повезло нам, что твари ненавидят друг друга не меньше нас. Стой. Вот и стая. Ну что, устроим информативу, Спартак? Или подождем пока? Не знаю, почему это делать, как-то достать. Он обычный. Твари те же, что и везде. Ждем. Ждем. Все, похоже, можно идти. Хорошо, что ты занят. Здоровая полоса. Давай через мост, чтобы железку не обходить. А то тут и так до метро далеко. Черт, высоко! Слушай, Артем, закинь меня наверх. Черт! Давай ты! Держу!
Выходим на рации! Что за черт? Артём, ты тоже видишь? Чей? Откуда? Я же не сплю, правда? Паровоз! С ума сойти, паровоз! Откуда же? Разобрались бы сначала, уроды! Артём, слава богу, это не орден, ганзовцы, козлы. Ох, ну и видок у тебя. Ну ничего, отец им задаст. Дочка, а что у вас тут в Москве-то вашей происходит? В смысле у вас тут в Москве? Можно подумать, вы не отсюда. Так не местные мы, деревня наша километров 200 отсюда. Какая деревня? Вы не из Москвы? Деревня как деревня. Пришли в Москву за отцом его. Он год как с мужиками сюда подался, и ни слуху, ни духу. А тут нас с этим схватили. Там что, есть жизнь? А чего ей не быть? Не везде, конечно. Мест гиблых много, и нечисти развелось. Но живем помаленьку. Артём, ты был прав. Там правда люди живут. Мы не знали. Думали, мы одни спаслись. Господи, приехали. Мы теперь всему метро расскажем. Папка и пацан на выход. Эй, я не поняла, вы же нас черти куда завезли? Ничего, разберутся. Противогазы хоть верните. А противогазы не понадобятся. Дурак, а мог бы жить дожить. Поехали.
Ага. Видать, стражи прорвались. Хана работническая. Блин, блин, черт. Тут зевать нельзя. Место такое. Внимание! Включение поворотного круга. Отправишься в котлован. Смотри, если выйдешь, значит одумался. И что больше никаких. Понял? Не люди. Как же так? Что же поделать? Тварь не будет. Страж! Человек? Как вы... О, господи! Так это она про вас кричала! Живой! Вы за ней? Так... Я помогу. Хоть какой-то толк с меня. Так... Девушку отвели на допрос к начальнику базы. К парадному входу провести не смогу. Охраны куча, но в обход может и получится. Идемте. Только не спешите. Заметят и конец нам обоим. Стоп. Вам на свет лучше не показываться. Давайте-ка вот так. Ой, Ерман, все, раскаялся? Эй, какого черта тут происходит? Опять автомат выбило, мать его. Генераторный, видать, не дочинили, товарищ сержант. Не спешите. Не вставайте, так будет тише. Соображай, значит, исправляешься. Держите стены. Ермак, ты что ли? Чё ты там бормочешь? Иди сюда, помоги починить. Так точно, уже бегу. Стойте! Придется вам его вырубить, давай, смейте! Давай, только не жмите! Че ты там побудешь? Стойте! Выключите лампу! Так, идемте! Погодите, погодите! Стойте! Вот ведь прямо сюда смотрит! А нам в ту дверь нужно! Отлично, теперь кидайте! Отлично! Идемте, скорее! Идите быстрее! Удачи вам! Эта система линейная, весь командный центр. Я, конечно, постараюсь помочь. Это же из других городов, да? Иду к нам, Маку! Ты еще кто такой? Сыромяка! Тревога! Отсюда! Тревога!
пережил пулю. На тебе, сука! Не дергайся! Идиоты! Да вам тебе, по законам военного времени, одного расстрела мало! Это широкополосный подавитель радиочастот! Что? Глушилка! Москва не слышит никого, и Москву никто не слышит. Твою ж мать! Ты слышишь, Артём? Ты понимаешь, что ты был прав? Там не только Россия, там весь мир, Артём! Зачем? Почему вы прячете Москву от мира и мир от Москвы? Да потому что война все еще идет, а вы как дети малые! Тревога! Скоро вся охрана здесь будет! Черт! А, не стреляйте! Тёма? Я с ним! Оно вместе лежало, я и умыкнул. Надо бежать, пока они не разобрались. Охрана! Вам надо пробраться через двор, вон в те двери, откуда охрана выбегает. Быстрее, сюда! Идемте. Кто вы? Гермес, машинист паровоза. Бегите, главное, приберитесь в ангар, а там Бог даст вывезу вас. А меня не знают, внимания не обратят. Андрей Иванович, зачем вы нам помогаете? У меня была... позже расскажу, надеюсь. Берегите себя. Ну где вы там? Тёма, здесь враги. Подсади меня. Видно плохо, вьюга началась. Тёма, не забывай про датчик видимости. Если не суетишься, не лезешь на свет, заметить тебя сложно, и индикатор не горит. И фонарик не включай зря, могут заметить. Артём, к тебе идут двое. Попробую прикрыть тебя сверху. Сами они такие дотопали. Вот спорим, вертушка их высадила. Высадила и обратно ушла. Ха-ха! Где эта сволочь? Началось! Прикрываю! Противник! Вижу противника!
скорее! Командам центры произошла диверсия. Артём, меняю позицию. По всем неизвестным огонь открывать. Артём, ангар рядом. Рабочему персоналу передвижение по базе до особого уведомления запрещено. Артём, отлично. Мы внутри. Внимание! Станция подавления возобновляет работу. Всё, Артём, снимай противогаз. Теперь осталось найти Ермака. Так точно. Тёма, они Ермака схватили. Надо поближе подобраться. Что там происходит? Вот, за ящиком. Вроде если подберёшься поближе, я их... Вера, мой, проверьте яму. Так точно. Тёма, они Ермака схватили. Надо поближе подобраться. Если подберёшься поближе, я их отвлеку, а ты деда вытащишь. Артём, а я тебе говорю, там за воротами шумело что-то. Нет там никого, и быть не может. Эти же ворота наружу. Может, стражи шастают. А если диверсанты? Ну тогда... ПД. Занять генераторную. Ага, вот и ладно. Подождем, пока они уберутся. Куда? А паровоз ты за меня готовишь? Ты тупой или притворяешься? На кой тебе этот паровоз сдался? У тебя выезд только завтра по плану был, а теперь и вовсе непонятно когда. Так что сиди смирно. Это что за грохот там? Ну-ка. Там по правилам. Проверять, что туда. Все чисто. Молодцы вы, добрались все. С вами все в порядке? Да, дочка, спасибо. Времени мало, скоро охрана вернется. Я на паровоз. Он вроде как подготовлен.
Вы давайте наверх. Тёма, бежим. Включите поворотный механизм. Ну и по сторонам посмотрим. На шум вся база сбежать сможет. Внимание! Тут еще охрана, отбиваемся! Артём, быстрее включай поворотный круг. Всем группам немедленно в ангар! Мать вашу, паровоз погоняю! Выключайте генераторы! Ничего себе! Ты как, живой? Ребятки, на платформе ручной привод есть! Им Артём! Поздравляю! Теперь мы не просто предатели, а самые настоящие вражеские диверсанты получаемся!
Ты как, родной? Ничего не застудил? Держи, разморозим тебя немного. Как думаешь, каковы наши шансы добраться до Ямантау? Отец только и думает об этом. Как заслужить прощение, вернуться в метро и зажить своей прежней жизнью? Той жизнью, от которой ты всегда бежал. А я тебе не верила. А сейчас вот смотрю на туман и думаю, что за ним наша новая жизнь. Мы, кстати, скоро уже будем подъезжать к мосту. Ох ты! Костер! Люди! Там люди! Тормозите! Огневой контакт! Четверо, дрезина! Всем руку! Общий сбор! Артём, давай бегом в рубку! Артём, ты как, цел? Ёкарный бабай! Один цилиндр накрылся! Насколько всё плохо? Двигаться можем? Нет, приехали! А, проклятье! Мой блокпост чей-то в тумане не заметили. Кто охранял? Форма чья? Ничья. Они в ватниках. Старичьё какое-то. Старичьё? Это их внешний периметр. Могут для маскировки кого угодно поставить. Хоть баб с детьми. Мы что, до них добрались, товарищ полковник? Гарантии нет. Но вообще странно, что не раньше. Так, часовые эти на дрезине чешут к мосту. Там у них укрепления какие-то. А вот тут, похоже, гражданские. Деревня и церковь на воде. Так, нужны данные. Артём, я тебе на карте пометил. Дуй туда. Узнай, что у них на мосту. Если получится языка взять, еще лучше. Аня, прикроешь его. Есть! Может, и я с Артёмом? Как усиление? Нет. Пока в ситуации не разберемся, от Авроры ни на шаг. А они в паре уже работали. Справятся. Ермак, когда сможешь починить Аврору? Пока не знаю. Может, день. Может, больше. Понял. Действуй. Орден, слушай мой приказ. Аврору подготовить к обороне. Стёпа, Дамир, ставим периметр. Так точно. Есть, князь, на тебе разведка близлежащей территории. Принято. Идёт, прикроешь его с Авроры. Есть. Сэм и Алёша в резерве. Есть, сэр. Пошли, Артём. Я как, ненадёжный? Я этого не говорил, Сэм. Всё, отставить разговоры. Новая модель, походная мастерская. В поле вещь незаменимая. Инструкция внутри. Да, материалы уж извини. Сам собирай. Пойдем, Артём. Вы там осторожнее только. Ладно. Ну, кажется, все. Удачи, ребята. Странный блокпост этот. Из говна и палок. Не очень-то они были на солдат похожи, а? На регулярную армию. Деды какие-то. Осторожно там. Помните, большая часть страны или уничтожена врагом, или оккупирована. Даже те, кто говорят по-нашему, возможно, не наши, порабощены врагом или служат ему. Ясно? Слышишь колокол? Вот мы на них много страху навели. Хотя, может, конечно, это рабы их. Или еще что. Спускаемся. Ха-ха, ух ты! Здорово! Слышал? Проверишь, что там? Thank you.
Пока ты был внутри, я тут осмотрелась. Смотри, опора ЛЭП. Для снайпера места лучше не найти. Идем туда. Артём, заяц! Я рад, небось, что ему служить пошел. Ничего, скоро мы тебя найдем и очистим от греха. Про тебя говорят, что дьяволу поклоняешься. Правда? Меня научишь? Я стал бы учеником. Я бы прилежным учеником был бы. Научи меня! Сдаюсь я!
ночи. Куда уходишь? Стой. Артём! Сюда! Здоровый сволочь! Меня вообще старик в дозор отправил. Говорит, сиди тихо, приключений на жопу себе не ищи, без крайней необходимости не вмешивайся. Вот я за тобой и смотрел. С оккупантами, я так понял, ты по-тихому управился. Молитвами и крестным знамением? Аня уже рассказала про сектантов. А может, поменяемся с тобой, а? А то я так и вернусь в Москву, не сделав ни одного выстрела. Я девчонку там у барыги одного отбить пытался. Да где там? Почему, если веселуха какая-нибудь, так всегда другим? Вот Мельник на тебя гонит, а все самые горячие дела тебе. Хрен знает, любит так или сосвету сжить хочет. Вообще, конечно, это нечестно. Выдернули меня из Москвы, и что? Сначала уголь в топку кидай, теперь в болоте сиди, в бинокль гляди. Хотя тут есть возможности сувениров домой привезти. Глянь-ка, там самолет валяется. Мне только оставь там чего на память, а то мне тут сидеть еще.
А вот и Артемыч. Нам необходимо, чтобы привести Аврору в порядок в разумные сроки. Ермак один не справляется. Так что, как будешь готов, давай в порт за крестом и сразу обратно. Будем думать, что с этими святошами на мосту делать. А теперь мы точно знаем, что мост в работоспособном состоянии. Они по нему сюда год назад перебрались. Эх, что ж с тобой делать? Но хоть что-то знаем, потому что в целом только запуталось все сильнее. А оккупантов именно здесь может и вовсе не быть. Они наверняка держат только ключевые районы. А в любом случае, добравшись до Ямантау, мы узнаем все. Из источника высочайшего уровня. Руководство Москвы — это так, местное самоуправление, по сути. Так что сейчас нам нужно как можно быстрее преодолеть этот проклятый мост. Да, дядя Артём, спасибо. И жена у вас хорошая, добрая и красивая. Вот. Вот, Тёма, я тебе... Как тебе рюкзак-то? Не трёт, нигде не давит? Крепления не бренчат? Нам с ней всем повезло. А у меня тут для тебя подарок. Хорошо бы твоя... Тихарь, помнишь? Пневматика, но мощи хоть отбавляй. И пули к нему легче легкого делать, хоть на коленке. Главное, давление в баллоне держи.
А то не выстрел получится, пшик. В остальном, безотказная штука. Уж я постарался. Так что, носись с честью. Ну и не забывай ко мне заглядывать периодически. У меня тут еще есть кое-какие идеи, как его улучшить.